И снова мы путешествуем по берегам красивейшей северной реки Ижмы. Заселение Верхней Ижмы происходило в конце XVIII и первой половине XIX века. Первыми поселенцами на берегах Ижмы были зыряне, которые перебрались сюда из Яринского, а частью, может быть, и Усть-Сысольского уездов. Они поселились в верховьях Ижмы и Ухты. Так пишет в своем дневнике известный путешественник и исследователь Василий Николаевич Латкин, посетивший Печорский край в 1840 и 1843 годах. Сегодня мы находимся в живописнейшем месте впадения реки Ухта в Ижму. Именно здесь расположилось старинное село Усть-Ухта, на языке коми-уква-вом. Этому старинному коми-селу более 2 веков. По данным археологов, его окрестности заселялись еще в период каменного века. В полевой сезон 1989 года в результате разведочных геологических работ недалеко от современного села Усть-Ухта найдено первое в бассейне реки Ижмы средневековое городище. Археологи на основании анализа кремниевых изделий из городища Понью сделали запись в археологическую карту Коми-края, стоянка в Усть-Ухте. Эпоха мезолита – предпоследний этап каменного века. Считается, что Усть-Ухта возникла в 1799 году. Поселение первоначально находилось в низине, примерно в 1,5 километрах от современного села. Это место называется Ваш-Волост, старое село, но вешние паводковые воды часто затапливали его, причиняя жителям много неприятностей. Поэтому решили переселиться на новое, более удобное место. Переселение началось в 1860 году. Газета «Архангельские губернские ведомости» в октябре 1867 года поместила статью священника Иоанна Елизаровского «Статистические и естественно-исторические очерки выселков по реке Ижма». В ней написано так: Усть-Ухтинская деревня стоит на левом берегу реки Ижмы, близ устья быстрой и прозрачной Ухты. От этого она и получила название Усть-Ухтинской. На языке же зырян известна под именем Вуквавомской. Начало заселения ее относится к 1800 годам. Первый выселился сюда, назад тому, лет 67 из Яринского уезда Вологодской губернии, деревни так называемой Кони. Это Василий Затеевич Кустышев. Спустя 6 лет после него выселился из щельской деревни, Машюкского прихода, крестьянин Василий Тимофеевич Истомин. Через 12 лет Петр Семьянович Рочев и Иван Данилович Дуркин, из Злобской деревни Мохчинского прихода. Тогда же из Гамской деревни крестьянин Григорий Степанович Рочев. А из Машюкской Федор Борисович Филиппов, и, наконец, 7-й из щельской деревни Ксенофонт Васильевич Дуркин. От этих 7 выходцев накопилось там по настоящее время мужчин 75, женщин 94, итого 169 человек, дворов 23. Первый выходец, крестьянин Василий Кустышев, кстати заметить, распоряжался он здесь как какой-нибудь помещик. Предание гласит, что он не очень жаловал приходящих собратьев, даже долго не соглашался выделить им необходимой земли, и расправы не было. Нынче крестьяне этой деревни, сравнительно с другими, живут очень достаточно, так что нашли возможность построить на собственные средства деревянную церковь. Эта крестообразная, светлая, высокая и просторная святыня, с такой же колокольней, заложена была в 1863 году, во имя святого славного пророка Ильи. Внутреннее расположение ее также очень красиво и удобно, иконостас на деревенский вкус изящен. Словом, все достойно похвалы. История села тесно связана с развитием нефтепромыслов на реке Ухта. Жители села Усть-Ухта нанимались сезонными рабочими на работу. Они на подводах перевозили буровое оборудование, строили жилые дома, заготавливали дрова для паровой машины. В дальнейшем на рубеже XIX-XX веков,
В районе Водного продолжил разработку нефтеинженер Гансберг. Основные работы на буровой выполняло также местное население. Почти с первых дней организации промысла на строительстве вышек и других построек постоянно или сезонно работали жители Усть-Ухты, Акима, Пожни. Среди них был Петр Анисимович Истомин, будущий первый коми-летчик, уроженец села Усть-Ухта. Он работал сезонно на заготовке лесоматериала для строительства нефтяных вышек, затем подсобным рабочим на их строительстве. Петр обладал огромной физической силой, выполнял самые тяжелые работы, под руководством Гансберга изучал машинное дело, готовился стать буровым мастером. В 1913 году он был призван в армию. Был командиром башенного орудия на крейсере «Витязь». После окончания Ропшинской школы высшего пилотажа участвовал в боях на Восточном фронте. В мае 1919 года был сбит, взят в плен и расстрелян. В августе 1973 года на здании Дома культуры установлена мемориальная доска с его барельефом. В настоящее время международный аэропорт столицы Республики Коми города Сыктывкара носит имя Петра Истомина. После начала Первой мировой войны многие рабочие буровых были мобилизованы в армию. Но работы на промысле продолжались. В конце 1915 года было принято решение приостановить работы, демонтировать оборудование и перевести его в устье реки Чипью. Зимой усть-ухтинские крестьяне на подводах перевезли оборудование и имущество промысла на новое место. В марте 1917 года два барака и здание конторы, оставшиеся на Карловском участке, были перевезены в Усть-Ухту. После октябрьских событий 1917 года бараки были приспособлены под начальную школу, а в конторе промысла размещался магазин. Эти здания не сохранились. О событиях октября 1917 года усть-ухтинцы узнали не сразу. Почтовая и телеграфная связь находились в руках противников революционных преобразований. Начальник почты Хозяинов, меньшевик, и предприниматели ухтинских нефтепромыслов Головин скрыли от крестьян перемены в России. Эту весть принесли солдаты и балтийские моряки, возвращающиеся с фронта, прибывшие в Усть-Ухту зимой 1918 года. Они создали большевистскую ячейку. Волостной исполком в Усть-Ухте непрерывно работал до апреля 1919 года, пока не стало известно, что Ижемский белогвардейский штаб готовит усиленный отряд, который должен приплыть первым пароходом и расправиться с советами. Тогда члены волисполкома и все сочувствующие советам были вынуждены оставить Усть-Ухту. 30 апреля 1919 года белогвардейцы захватили село. Комендантом стал Филиппов из местных. В июле 1919 года члены волисполкома были арестованы и расстреляны. Без суда и следствия были расстреляны десятки людей. В феврале 1920 года белогвардейцы были изгнаны со всей территории Печорского уезда. В марте 1920 года в Усть-Ухте была организована партийная ячейка. Самые разные вопросы решали коммунисты волостной ячейки. После войны осталось много детей-сирот. 31 марта 1920 года было решено открыть приют. В мае 1921 года при школе первой ступени был создан музей. В 1930-х годах на Ижме была оборудована первая посадочная площадка для гидропланов. Была проложена новая авиалиния Усть-Цильма, Усть-Уса, Усть-Ухта. В те годы основным видом транспорта была авиация. В 1938 году по 10-15 гидропланов базировались на реке Ижма. Многие летчики жили в селе. После окончания строительства аэродрома в Чипью авиабаза передислоцировалась на новое место. 21 апреля 1940 года в селе состоялось торжественное многолюдное собрание членов колхоза с участием депутатов сельсовета и сельской интеллигенции, посвященное десятилетнему юбилею колхоза.
В решении собрания отмечалось, что посевные площади увеличились вдвое и составляют 170 гектар. Значительно возросло поголовье крупного рогатого скота и свиней. В эти годы колхоз занимался и оленеводством. В 1941 году колхоз снова готовился к участию во всесоюзной выставке. Но начавшаяся Великая Отечественная война изменила ход событий. В первые месяцы войны из Усть-Ухты на фронт ушли более 50 человек, а затем еще 120. Многие уходили добровольцами. Только за первый год войны более 40 человек из села пали смертью храбрых на полях сражений. И, пожалуй, не было ни одного дома, который бы обошла стороной похоронка. Из 8 семей 21 мужчина не вернулся домой с поля боя, а всего не дожили до Дня Победы 74 усть-ухтинца. Многие показали небывалую отвагу, награждены орденами и медалями. От рядового до заместителя командира полка вырос Трофим Акимович Дуркин. За отличное выполнение боевых операций он награжден орденами Красного Знамени, Александра Невского, Отечественной войны 2 степеней и медалями. В январе 1942 года группа опытнейших пастухов оленьего стада была мобилизована и отправлена на крепких, обученных езде оленях в Архангельск, а затем на Мурманский фронт. Им приходилось на оленях подвозить боеприпасы, продовольствие на передовые позиции, вывозить оттуда раненых. Пришла долгожданная победа. По-прежнему для селян главной задачей было производство сельскохозяйственной продукции. На базе хозяйства колхоза Горд-Ухта 6 января 1959 года было создано 4-е отделение совхоза Ухта, а в апреле 1963 года Усть-Ухтинское отделение совхоза было передано Дорожному Орсу Северной железной дороги, получило название совхоз Сосногорский. В 1970 году в клубе проходило торжественное собрание, на котором было высказано предложение установить в селе памятник погибшим в Великую Отечественную войну. Депутаты провели подробную перепись, чтобы на памятнике были высечены имена всех погибших жителей Усть-Ухтинского сельсовета. Мрамор был доставлен из Карелии. 5 августа 1977 года при большом стечении людей из всех районов республики памятник был открыт. На обелиске запечатлена лента с орденом Отечественной войны и надпись «Вечная слава героям 1941-1945 годов». Рядом на плитах высечено 154 имени, из них 74 усть-ухтинцы. Памятник виден издалека еще при въезде в село. Стела вознеслась на 11-метровую высоту. Сегодня в селе проживает более 1000 человек. Жители бережно хранят вековые нравственные и культурные народные традиции. Помнят своих земляков, внесших вклад в историю родного села. Если вам понравились видеосъемки сел и деревень, вы можете посмотреть на моих каналах уже более 230 видеороликов, снятых в Усть-Куломском, Карткировском, Кайгородском, Сосногорском, Троицко-Печорском, Ижемском районах, а также городском округе Ухта Республики Коми. При монтаже использована информация с сайтов, указанных в описании к видео. Приглашаю подписаться на данный канал в YouTube, а также поддержать подпиской мой новый канал «Воздушный репортер» на платформе Яндекс.Дзен. Новый канал в Дзен можно найти по ссылке в описании к видео, также вы видите его на экране. Будьте активны, пишите комментарии по видеосюжетам, оставляйте свои пожелания.